Письменниця журналіст, драматург та театральний критик. А ще одна з найбільш загадкових та красивих українок Лада Лузіна захоплюється містикою та знається на обрядах і ритуалах. Дехто всерйоз називає її справжньою відьмою. До студії сніданку письменниця завітала, аби розповісти про початок нового енергетичного року, про першовересневі традиції і обряди. Лада, доброго ранку, раді вітати у нашій студії. Да, добре утро і з Новим Годом! О, тут, власне, всі сьогодні один одного вітають зі святом першого дзвінка. А ви нас з Новим Роком розкажіть, про що ми забули і маємо пам'ятати? ну дело в том, что как бы Новый год 1 января у же появился лишь благодаря реформе Петра I. И вот что любопытно, Киевский подол этой реформе сопротивлялся почти 300 лет. Ну то есть верхний город, ну то есть верхний Киев там отмечал уже Рождество и ставил елку, которую называли немецкой елкой, потому что рождественская позже новогодняя елка пришла к нам и в Германии. Подол еще наряжал свою елку. Причем мужчины в этот день, 1 сентября, наряжали сосну или ель, точно так же, как наряжали, как бы, революционную лент, ей лентами украшали, ее пряниками, яблоками. А женщины наряжали в этот день чертополох, причем собранный не где-то, а вот по традиции на Замковой, она же главная лысая гора города Киева. И вот как бы зафиксировано последний этот обряд, был в конце 19 века. Он исчез, вот был уничтожен практически на 150 лет. Я третий год его возрождаю. И вот присоединя... все присоединяйтесь, пожалуйста, потому что вот свои обряды надо воскрешать, знать, помнить, а главное помнить, какая -то с ними связана интересная магия. Вот сейчас перейдем к магии. А много людей присоединяется вот уже три года? Подряд третий праздновать. год, вот и в этом году еще не праздновали, вот. А два года у меня сохранилось да много снимков, достаточно большое количество людей мы на моих экскурсиях на Лысой горе от наряжали чертополох, более того, то есть вот считается же, что чертополох по традиции растет там, где ведьмы живут. И mm -hmm. вот как бы Лысая гора города знает эту традицию, поэтому каждый год там на месте чертополох произрастает исправно. Вот как вы сказали, что с этим связано, вот какая-то Магия необычайная, что именно? Ну а может нарядим? Давайте. Вот что интересно, что интересно, вешали ленты. Ну, это достаточно распространенная вещь, потому что вешали ее там и весной на разные деревья. Загадывать желание нужно в тот момент, когда эту ленту завязываешь. Так вот, сосредоточился. Сосредоточился. Да, вот что вы хотите. Сейчас я не скажу, конечно, я это промолчу, чего я хочу. А не надо говорить слух. Главное сосредоточиться, а потом так узел. Раз! И вот желание ваше уже никуда от вас не денется. Сделала. Вот видите, у нас как бы здесь и яблочки, и прянички. Вот к нам бы могли присоединиться. Руслан, иди сюда. Ладно. Чтобы все видели нашу елочку. Вот сюда вот так вот. Кожа с собой дома рубит такую красу. Нет, это делали на улице. Все вместе собирались, и последний раз это зафиксировано на житном рынке подола. И вот очень трогательно, что женщины снимали с себя бусы. И вешали их на тоже вот как бы на этот а, свой... А прекрасно А вот вы знаете, забрали? мне ой, тоже ой, очень ой. интересен, О, очень запутались интересен... Запутались в лопухах, а? ...этот момент. Потому что, ну, бусы стоили тогда дорого, ну, как бы купить их было большое счастье. Но вот почему они рисковали своими бусами, да, потому что, как бы, таким образом, таким образом привлекали к себе удачу. А, то, ты че, че так, я тебе бусы, а ты мне выкуну, я обожаю. Да, да, да. И вот самое интересное, что вешали как на ель, как на ель горячие свечи. Ну, вот это единственное, что мы не будем делать сегодня. Но черта, представьте себе, какой огромный выбирали чертополох, что на его на я, я так да, что на его ответках можно было как бы горящие свечи Ладно. пресить так же, как на мелочках. Это все с женщинами. А мужчины могут присоединяться к этому обряду? И что для А них мужчины, мужчины, если ты не слышал, в этот же день наряжали да, вот елку или сосну. Вот, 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 это Я же говорю, вот действительно, и причем уже в конце 19 века этот праздник не назывался Новый год, он назывался праздник живого огня или нового огня, потому что с этого дня начинали огонь вечером как бы зажигать дома. Вот, но вот как бы елку или сосну у нас на подоле ставили в то время, когда, как бы я же говорю, как бы никто даже не подозревал, что у нас есть своя елка. А, Как долго она должна стоять? А, вот вы знаете, к сожалению, эта трагедия всех наших утерянных традиций mm -hmm. а, сохранилась вот буквально осколками знания oh. об этом. Но кое-что еще хочу сказать. Yeah. А, он очень приставучий. Это мы выучили. Да, <laughs> да, да, да. Но не если, показали. У меня но вот этот принадлежность. Я пытаюсь показать. Он, уже, он уже от себя не отвяжется. О, а, Дальше. Смысл. Брали вот веточку домой после того, как вот общего наряжания. Mm -hmm. Несли в дом. И это вот классика наших традиций, когда христианство и язычество вместе в святую воду и дом очищали. То есть брызгали вот по всему периметру как бы хаты, чтобы как бы никакая нечисть в дом не зашла. Вот. это мы выломываешь э, mm -hmm. частинку чертополоху и свечаной водой. А вот пряники и бубли... Пряники, чебублы, кушать, еще кушалась, потом, кушать, а то, что а Потом поехали их снимал. Точно так же, как и на рождественской елке. Oh, я же говорю, у нас, оказывается, в Украине, в Киеве был полный аналог рождественской ели mm -hmm. до того, как эта э, традиция пришла к нам из Германии. Но мы об этом практически забыли. И все-таки э, момент. Что рубилось на месту поти? Вы знаете, я все-таки, конечно, думаю, что его обратно забирали. Mm -hmm. Но... Сам факт, вот представить себе, это было очень это красиво. Же, представить себе торговок на житном рынке, вот в этих их вышитых одеждах, с этими их богатыми намыстами, которые они вешали на чертополох с горящими свечами, это очень красивая традиция. И последнее, брали чертополошину, хранили долго, потом как бы на уже на Рождество, как бы календарная наша, держали под подушкой и делали из этого оберег который вот защищал твоих мужчин в дальней дороге. Ой, теперь бы а? мы... Е ладно, ладно, есть шанс, Ко мне пристал лопух, друзья, что это за разобразие? Я же говорю, если к мужчине твой чертополох сегодня приставит, он от тебя уже не отвяжется. Это <свят> Друзья, Сэ, вот, вот, вот так. Все, Людочка. Сэ, вот так. Мы в Чертополосе. Есть шанс, буквально кількома словами, еще отдалиться, свято буде масштабнейшим, что мы будем упомятать своей традиции. Ну, давайте просто же говорю, скажем сегодня, что вот не надо такой большой сорви, найдите сорви... Видите, сегодня веточку, принесите в дом, побрызгайте, поставьте. И как бы сделайте оберег, повесьте ленточку, загадайте желание, потому что от наших руках, как бы, воскрешение наших традиций. Да и в конечном счете, молодой. жизнь может предоставить новый І, і другої смисл так інтересні жити угу. общеда влада лузіна ну, ж, не лише з першим вересням, а й ой з новим роком привітала нас письменниця Лада Лузіна.